Всем привет! Меня зовут Соня Черных, и сегодня мы собрались в этом пространстве большой командой для того, чтобы снять портрет пары. У нас будет позировать Виктория и Саша на iPhone 13 Pro Max. Я буду использовать все те же самые приемы, что использую в своих обычных съемках на камеру. Это и свет, и кристаллики, и дополнительные разные эффекты визуального характера. Но вся съемка будет вводиться на iPhone. Я очень хочу поснимать и фото, и видео для того, чтобы сделать прекрасный рилс для Instagram. После этого пространства, это старинная квартира прямо в сердце Питера, мы отправимся на Витебский вокзал и поснимаем еще на пленэре. Это сама платформа вокзала, плюс еще помещение вокзала. Также с использованием дополнительного света, и все также будет сниматься на iPhone. Я думаю, что будет очень интересно, это будет такое приключение для всех, и для меня в том числе. Но и мне очень хочется посмотреть, какой будет результат по фотографиям и видео. Мы начинаем съемку, у нас здесь контровой источник света, подсвечивать будет прекрасный дым, туман. Рамила его будет делать. Также у нас источник светорисующий на Вику. И я использую разные кристаллики, которые будут мне деформировать картинку. И такие штучки есть у каждого дома. Вы можете найти на антресолях и использовать iPhone и кристаллик, потому что они могут и размыть фотографию, и рассеять, и добавить эффекты, и отразить, вообще все что угодно. И не обязательно для того, чтобы сделать красивые бока, использовать в iPhone только режим портрета. Вы можете использовать все режимы, они прекрасно будут работать. И сегодня мы будем экспериментировать также со всеми режимами съемки. Все, начинаем. Так, смотри, Вик, немножко ты руками, просто на этот дым, который есть, ты его немножко так прямо двигайся, то есть всеми его лови. А Рамил, ты делай прям туман очень много-много раз. Класс. А ты можешь наклонить немножко вниз голову? Ага, и я закрою глаза, пожалуйста. Да, ой, замечательно прям. Я можно вот просто мне в дым пустить? Раз, два, три. Ага. За глаза, Вик. Раз без дыма, просто включи фен. Саш, дай просто фен. А ты можешь... Давай ты, Саша, поможешь там немножко. Да. Вот, фен. И прямо на Вику, на лицо. Там холодный режим только поставь. Теперь я хочу, чтобы, Саша, ты подключился. Не нужны только твои руки, которые тянутся к Вике, хорошо? Так, я хочу кристаллик сделать, темный кристаллик. Давай на счет 3 прям касайся. Только нет, да, чтобы это было не игривое, а наоборот, какая-то драма или немножко какой-то сон. Когда мы снимаем, к примеру, вот с такой историей, когда свет окна усиливается светом от фонарика, или просто у вас освещение от окна, то я очень рекомендую, к примеру, если вы снимаете пару, то смотреть на брутальный свет, как я называю, и более такой нежный. Когда свет на героиню, он будет более приятный, более нежный, более сильнее освещать героиню, к примеру, парень будет в тени, у него будет такой более брутальный силуэт. И поэтому я расположила Вику и Сашу таким образом. Если было бы наоборот, они поменялись немножко бы освещением. Это важно, когда вы снимаете от окна.
вообще, в принципе, я очень люблю снимать, когда у нас жизнь в кадре, когда просто человек стоит и смотрит, мне не нравится, не хочется, чтобы кадр ожил. Самое первое, что может сделать, чтобы человек подвигался, но куда хоть и статики, и чтобы он был все-таки хоть в таком замершем состоянии, но живой. Хотелось какого-то движения в кадре. Поэтому фен — это ветер, и ветер создает жизнь в кадре. И даже если человек статичный, кадр смотрится очень живым, как будто бы он вот-вот начнет двигаться, как в кино. И поэтому я очень люблю использовать либо ветер при помощи фена, либо же при помощи отражателя, которым можем поднимать потоки воздуха, либо настоящий ветер на природе, в идеале. Мы поснимали в пространстве этой прекрасной квартиры. Несмотря на ее небольшой размер, у нас было много разных точек съемки и на кровати, и на подоконниках, и на фоне колоритных стен. Все это мы подсвечивали нашим светом, добавляли разные визуальные эффекты. Получилось, мне кажется, очень интересно. Мы начали со съемки сначала Вики, потом Саши. Это очень важно при взаимодействии пары, так как сначала мы раскрываем одного героя, и он немножко привыкает к вашей камере, потом второго героя, а потом делаем уже совместные фотографии. Так всем будет на самом деле проще фотографироваться, и вам, и вашим героям. И если у вас нет профессионального света и оборудования, на самом деле это не беда. Так все освещение, которое есть в мире, оно очень схоже, поэтому то, что есть у вас дома, может подходить. Это и вытяжка на кухне, и экран ноутбука или экран телевизора. Вы можете просто включить, и у вас будет свет. Вы можете использовать свечи, светильники, лампы. Но главное, выключайте верхнее освещение. Оно не очень интересное, не очень объемное. Поэтому, я думаю, у вас получится и без помощи дополнительного света, а своего, который у каждого есть дома. Мы делаем капельки для того, чтобы у нас была красивая фактура на стекле, и все это будет очень красиво светиться. Мы приехали на Витебский вокзал и снимаем такой, на самом деле, достаточно обычные локации. Но мне очень нравится эта дверь, она старинная, очень красивое стекло. И я хотела снять кадр за стеклом, потому что стекло — это очень красивый арт-объект. Особенно если на его поверхности отражаются своды пространства, особенно если есть вода, как здесь, к примеру, и вода подсвечивается светом, и возникает такое же ощущение либо снега, либо чего-то такого магического. Это интересная фактура, как и в живописи, и поэтому это делает кадр более объемным. И вот мы попробовали снимать на iPhone, и получилось просто великолепно. Мы сняли и видео, и фото. Решили записать фотографии после первой части съемки и посмотреть результат, и даже немножко накинуть цвет, хотя бы примерно, какой он будет у всей серии. И меня более чем устраивает результат по качеству. Применяю те же самые пресеты, все прекрасно работает. И прямо сейчас я сделаю цветокоррекцию выбранного кадра. Здесь по нашей истории свет был на ребят от желтого фонаря. Также был визуальный эффект в виде искусственного снега, и я отразила еще кристалликом окно, чтобы закрыть ребят, которые помогали, которые были видны. И я бы наложила пресет на эту фотографию. Обычно, как бывает, я имею какие-то свои сборники пресетов, которые помогают мне в обработке. Они со старых фотографий, то есть всегда, когда мне что-то нравится, я это заново сохраняю и могу использовать вторично. Но не бывает пресета универсального, который применишь, и все сразу будет идеально. То есть в любом случае будет какая-то постобработка, то есть изменение пресета уже под конкретные условия съемки, под конкретные фотографии. И я просто выбираю по цвету, что максимально будет подходить к этой фотографии. Но мы можем уйти в две истории. Одна история будет такая очень natural, с натуральным скином тон, натуральным цветом кожи, с цветокоррекцией, которая будет не отличаться от реальности, то есть, немножко ее украшая. Но на самом деле в таких съемках я даю себе полную свободу самовыражения, потому я никогда не парюсь за цвет кожи и за какой-то натурализм, потому что для меня фотография — это как живопись, и натурального цвета кожи, в принципе, в живописи не существует, и поэтому я опираюсь на освещение, на атмосферу, на состояние, потому что цвет очень сильно влияет на характер кадра. И сейчас я просто полистаю пресеты, которые сохранены, которые мне нравятся. Я бы здесь сделала усиление в синий оттенок на фотографии. Даже можно такое вот очень артовое выбрать. Ну, к примеру, даже вот
какой-то вот такой вот вариант. Слишком такой мягкий, по контраст не хочется сделать. Ну, даже вот это, если взять вариант, то есть мы вот видим, что пресет применился, стали более зеленоватые цвета кожи, больше контраст появился, синеватая гамма на фоне. Что здесь внутри этого пресета? Для того, чтобы делать контраст на фотографии, не обязательно работать с базовыми настройками. Контраст очень сильно задается кривыми. И в данном случае у меня всегда идет S-образная кривая в каждом канале. Это и красный канал, и зеленый канал, и синий канал. И с этими S-образными кривыми у нас возникает такая мягкая контрастная фотография. И поэтому в RGB-канале, где мы работаем со светом и тенями, я, в принципе, никакую кривую не использую никогда. Она либо у меня вообще отсутствует, то есть я ее не делаю. В данном случае хотелось бы немножко осветлить, даже убрать эту контрастность, поэтому я немного осветляю тени, делаю их такими сероватыми. Это задает небольшую пленочность на фотографии и то, что мне необходимо. С белым светом я работать не буду, конечно, я могу его сделать также серее, но в последнее время мне очень нравится, когда белый остается чистым, я его не видоизменяю. В базовых настройках я поменяю температуру и тон, сделаю картинку более теплой, тон более такой малиновый, для того, чтобы исправить оттенок кожи. И также я поработаю с цветом. Это оранжевый и желтый. Как раз таки то, что у нас заполняет кадр, рисует на лицах у ребят. Я сделаю желтыми более таким красноватым, чтобы это зеленоватый оттенок у нас ушел. Сделаю красный цвет более песочным. И также в данном случае у нас на этой фотографии можно сделать какую-то тонировку. То есть поверх цвета, который уже заложен, мы можем сделать какой-то оттенок. Ну, к примеру, я бы здесь сделала зеленоватый оттенок в тенях, предположим. Вот у нас есть тени, есть цвета, и можем выбрать вообще любой цвет. Но, конечно, важно быть в умеренном состоянии, то есть такие излишние манипуляции приведут к совсем таким нестандартным фотографиям, поэтому если мы тонируем кадр, то совсем немножко, то есть совсем чуть-чуть добавляем небольшого оттенка в тенях. Далее, резкость на фотографии. Я всегда добавляю резкость дополнительно в Lightroom, потому что камера либо телефона, айфона, либо камеры другой марки, она не даст нам той резкости, которая хочется получить на выходе. Поэтому добавляем дополнительно. Вот по такой вот галочке. Радиус мне всегда меньше, чем эффектность и детализация. Мне очень нравится работать с какими-то фактурами на кадре, поэтому я всегда добавляю зерно. Оно находится у нас в эффектах. То есть мы можем сделать фотографии похожие на пленку. И это очень, на самом деле, хороший выход, если у вас качество кадра изначально не очень хорошее. К примеру, вы снимали в плохих условиях по свету, снимали в темноте. Если добавить зерно, то будет сразу спасать можно фотографию таким образом. Но мне просто очень нравится пленочность, поэтому я добавляю зерно на свои кадры, особенно для интернета. Такие вещи, как эффектность, винитирование, это уже архаика, я это не использую в своих фотографиях. Если есть винетка, то она часто, естественно, в моменте съемки, в моменте, когда ты снимаешь, на определенную оптику она появляется. Также я не использую трансформацию, потому что это портретная фотография, ни архитектура, ни скульптура, ни предметка, поэтому я никак не трансформирую кадры, не вытягиваю перспективу, она остается как есть. И также я не работаю с коррекцией линзы, то есть можно тоже корректировать дисторсию, корректировать винитирование, но мне нравятся объективы, которые я выбираю, и они дают мне тот эффект, который нужен, поэтому я их здесь тоже не корректирую в Lightroom. Что у нас остается? Это камера калибрации. И здесь нужно быть внимательнее, потому что все каналы, которые работают в камере калибрации, это красный, зеленый и синий, они влияют на всю фотографию, а не только на конкретно выбранный цвет. Поэтому, когда мы меняем красный оттенок, будет очень сильно меняться цвет, противостоящий красному. Это у нас бирюзовая история. В зеленом оттенке это будет малиновый, а в синем желтый. И поэтому здесь, к примеру, если я хочу сделать кожу лица у ребят более такой холодный, это желтый оттенок, это зеленый оттенок, я могу, например, поменять синий и красный, они у меня изменятся. Очень часто для тех, кто только начинает фотографировать, начинает обрабатывать, рекомендую использовать интуицию и просто подход, когда вы меняете эти ползунки и смотрите, что возникает у вас в кадре. И на самом деле мы можем настолько сильно изменить историю этой фотографии, что вместо зеленого света мы сделаем красный либо оранжевый, то есть мы можем трансформировать цвет на кадре и получить абсолютно
абсолютно другую атмосферу. Вот сейчас я взяла и буквально одним движением изменила цвета на фотографии, они стали у меня просто красно-оранжевые, а не зелено-желтые. И как правильно, как вы чувствуете сами, тут на самом деле нет определенных правил, вам нужно самим смотреть, что вы чувствуете в моменте, что вы думаете по этой фотографии, как вы относитесь к цвету. Пусть цвет будет вашим инструментом не как сделать правильно, а как сделать то, что подходит к этой выбранной фотографии. Да, это будет тот самый цвет, который вы ищете. Ну, наверное, как и так, но то, что я сейчас сделала, это абсолютно не факт, что так и будет в конечной истории. Я очень люблю сидеть дома, слушать музыку, листать фотографии, применять пресеты, выбирать то, что подходит больше всего. Это такая возникает и медитация, и работа в одном спектре. И когда я нахожу цвет, я применяю его ко всей истории, чтобы он везде читался красиво, потому что такие история одна, и как в фильме, я всегда делаю одну цветокоррекцию, один цвет. И потом уже начинаю отбор фотографий, когда цвет найден. Но эти поиски, они не менее интересные, чем поиски ракурсов, света. И быть в моменте съемки, быть в моменте обработки — это очень схожие состояния, и нету хуже, лучше. Они меня наполняют одинаково. Спасибо большое вам, что посмотрели.